следственное действие, чтобы у адвоката не было возможности потом его обжаловать. Если напор то столько боков, грош цена блин, это что? тому, что сейчас будет изъято, потому что это будет неналежный доказ. Доказ с с порушением, там, порядку, с порушением права на заход, с порушением э, э, КПК в данном случае. Цена вот не, этой не, всей работы там, это появляется мартышкин что Это да, будет да, неналежный доказ. доказ. Арестовать имущество, даже если там сейчас ну не получится я как бы ну вот ну гарантирую ну не получится что либо по вот этому протоколу который блин без адвокатов без представителя предприятия в присутствии персонала, то есть, уборщица, да. уборщицы да составляется то есть не говоря уже там О том, що не вручена ухвала там, і, і так далее. Це неналежний доказ. Тобто ми зараз просто втрачаємо час. Втрачаємо час на ці очікування. Будет протокол, не буде, це не доказ. Новий КПК действує. Два роки. Я розрабуюсь, все розработчик там був. Вот, поэтому ценно-наложный доказ. В суд этот протокол ну, не пойдет 100%. Пошуметь, блин, приостановить деятельность предприятия, чтобы а заработать 206-ю прим. там, про законной деятельности. Ну, ну вот, 171-я, деятельности журналиста адвоката перешкоджания. Уже нарубили столько материала, что не будет, когда, блин, ну, клепа дело, просто придется отписываться а, вот, а, а у, Сумского, а, а у Сумской, а В чем, смысл? В чем прикол, как бы, этого расхода дела? дело? Нас... Алло. Ну, мы тут на обыске два Нет, нет, это ерунда. Просто мы посчитаем, сколько группа наших компаний за вашего визита потеряла. Ни один не стал. Правильно, я говорю, Сикаевич. И надзор, ребята, прокурорский тоже никто не Только Генеральная прокуратура да, Киеве, да потому что да. адвокатура должна быть, ну, как бы лицо. Вот сейчас на обыске представляешь, что это, да. это излочин, не превышение служебных